Давай, вставляй. А вот я просто не знаю, куда я его поставлю. Ладно, не надо. А ты вон, поставь его просто на зарядку. Дальше снимай. Дальше снимать хочу. А, дальше снимай. Он сейчас сдохнет. А что ты? Пофиг. Сдохнет, не страшно, зарядим. Че, куда поедем? Наверх? Вниз? А что там? Мы там были уже. Да? Ну давай в другое место. Вниз, наверное. А там куда? Не знаю. Если туда на круг, наверное, там грязно. Давай туда, где еще я не ездил. Можно до этого допрыгнуть. Ну или смотри, сейчас солнце спрячется. Мужики, сейчас, да сейчас холодно станет. Нормально сейчас станет. Нормально. Ты сейчас поедешь, потеешь. Нормально. В любом случае, сейчас обратно тогда поедем, там решим. Ну обратно, там видно будет. Я не знаю, может быть сейчас там и подсохло где эти, на кругу-то. Показывай дорогу. Толян, Димон потерялся. А? Димон потерялся. Телефон? Димон. Дима. А где он? Там, да? Поедем за ним? Поехали? А, вон он. Едет?
Ну чё, Офигенно. нормально? Вот так мы все, приехали. А? Приехали. Те, походу, заблудились жестко. А что, они не поехали за нами? Они дороги не знают нормальной. Да не, девка сказала, она знает, то, что надо типа дальше. Вон они едут, там. Что, куда дальше? Что Да. там со временем? 19:23. Что, домой? Я не знаю. Я бы еще погонял. Но мне кажется, сейчас... щас- Надо тоже кататься, ну его... Да, темно будет и холодно. Ну, вон они едут. Ну. Погнали вокруг озера, там дорога есть какая-нибудь? Не, там нет. Там сады только. Там уже дороги, там уже это... Ну погнали до их мотоклуба, доедем и обратно Да, вот он развернемся. здесь. Вот он. Знаешь, приезжали. Так. Я не знаю даже. Сейчас куда-то ехать, но время уже поздно, блин. если- Тогда погнали к прицепу. Знаю, что. Чай попьем, потом я загружу мотик, поможете мне. Ну, потом нам еще помыть надо мыть. Ну, может и мой помоем задним, если хватит аккумулятора.
Куда? У меня там мотоцикл ниндзя, я бесшумно могу проехать. Ну смотри, я не знаю, Да не. если не хватит, ну,